Мама, Сережа звонит, скажи, что меня нет. Алло, да. Катю можно? Ее нету. А где она? Ну, вообще нету такого человека. В смысле нет? Это моя девушка. Ой, наверное, тебе показалось. Как показалось? Мы уже 2 года встречаемся. Вот это у тебя галлюцинации, конечно. Мама, ты что, идиотка? Скажи, что меня просто дома нет. Да ладно, я шучу, у нее просто дома нет. Бомжует. В смысле нет? Вы ее что, выгнали из дома? Мама, какая бомжиха? Скажи, что просто я уехала. Ну, отъехала она. Отъехала? Она что, умерла? Когда? Мама. Я слышу ее голос. Ну, неудивительно, еще 49 душа будет с нами.